Красивый салют, да? В этом году так нормально, в прошлом году так такое не было вообще. Деньги накопили, наверное, на Новый год. Да вот, классно. С Новым годом вас! Вот это салют. Иркутска 2020 года. Новый. О, молодец! О, молодец! Вот шикарный салют. Вот это да! О, как классно! Вот салют! Чё маленький? С Новым годом вас!